когда к ним пусть пойдем. Да хоть час. Костринок. Можно вечером. Только угольки на меня не сыпьтесь. Домой придем, вонять будем костром. Так, что костер потух. Вот у нас что там есть. Картошечка в это. Мама пытается ее уложить в зону. Вот моя сосисочка жарится. Моя валяется. Ой, лишь телефон не расплавился. И чё, и где? Объясните мне. Куда костринки делись? Как птица. Как птица. Ты накидай бумаги, а потом еще этих дров. Прошу прощения, просто дым в глаза лезет. И это больно. Смотрите, как она горит. А если интересно слишком близко снимать, мне телефон сплавится. Дым в нос попал. Смотрите на мои глаза. Вот и пришло время подкрепиться моей сгоревшей сосиской, но внутри при этом сырой. Вот это все. Это супер. Настоящая сарделька. А сейчас запечется картошечкой, будет вообще чудесно и замечательно. Пока она еще спечется, да. Ты куда полетела, госпожа? Вау. Интересно. Куда костер? Даже не трогай мой телефон. Лап получишь.
То есть ты разошелся тут. Наглая ветка убежала с костра. Это я угли пожевала. Пожевала угли. Нет, угли пожевала. Вот и солнышко вышло. А мы тут у костра сидим. Мама не может картошку откопать. Ну-ка давай, доставай ее. Ой, какой жар, блин. Ну-ка, она уже вся будет превратилась. Жарко. Если что, у нас лимонад. Пиву там или еще к чему-то там вообще тут не место. Понятно? О, одну! Вау! Одну уже выкатила. О, вторая пошла. Она оторвалась, что ли? Эти У меня локоть сгорит. Ну, смотри, жар такой от печи. Ой, а как ее остудить? Она же горячая. Жди, когда остынет. Или в гречке ее покупать. Надо подлиннее палку. Ух, вот. О, еще одна. Выкатываю ее. Упс. Во, деликатесина. Все что ли? Это не. Еще крупненький. У меня уже колено сгорело. Это больно. Очень больно. Ой-ой-ой. Коленка мое бедное. Сколько же тут градусов в костре. Разэтовало мне весь. Костер. Жарко. Иди отсюда. Костер. Еще надо класть. Уй. Дай отдохну. Я упала. Блин, прошу прощения. Что это было? Ух. Я уже тоже все класть. Все, мы уже костер Да, уже. наверное, все, не найдем. А может ее и не было? Может, и не было. Ну, Да все, нету, наверное. сейчас будем лакомиться. Ох. Вот она. Картошечка, вау. Ой, красота какая. Она вроде была же холодная. В каком месте там сильно горячо было. Ай-яй-яй. Палец обожгла, кажется. Это неожиданно просто наткнулась на горячую часть. Очень горячую и больно стало.